Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Дійсно різні чоловіки і жінки, якщо про логіку, це до чоловіків, інтуїції до жінок. До чоловіків знову ж таки стратегія, активність, наполегливість. Жінки в більшості своїх більш гнучки, чутливі та рефлексивні. Але за наявності цього набору прекрасних якостей, скупчені жінок, де б із якого приводу воно не було, традиційно вважається недобрим. Народні епідети про жіночий колектив, м'яко кажучи, теж не дуже. Відразу згадався клубок зміюк. Та й взагалі з жінкою у нашому суспільстві пов'язана не одна сумна прикмета як не баба з порожнім відром, так жінка на кораблі і все не на здоров'я. Жіночий робочий колектив. Чоловіки, як погляд ззовні, оцінюють по різному. З одного боку чутливі, турботливі, приємні, та й, взагалі, приємно працювати. З іншого, за думкою тих же чоловіків, жінки забагато говорять, відволікаються від процесу та займаються плітками і пересудами. Как выжить сред плиток и пересудов? Чьи знаете, чем действительно так выразняется в женщинах человековых, в сторону? Бывают коллективы, в которых действительно интересно, весело. А бывают коллективы, в которых скучно. Бывают коллективы, в которых очень высокая конкуренция, борьба за лидерство, борьба за то, кто кого съел. Мне кажется, все-таки зависит от руководство, которое задает тон тому, какая атмосфера будет в коллективе. Если приветствуются соревнование, такая жесткая конкуренция, то там люди могут и подсиживать друг друга, и вырывать проекты друг у друга, и может быть даже кляузничать. Бывают коллективы, в которых руководство поддерживает сотрудничество, соревновательность конкуренции являются не основным фактором. Но эти коллективы более дружелюбные. Какие-то корпоративы чаще проводятся для того, чтобы не стреливать между собой сотрудников. Ну, чтобы в коллективе создавались такие теплые отношения. А да, коллективы бывают женские, мужские, смешанные. Ну, интереснее, наверное, в смешанных коллективах. Да, потому что там вот это... А, женско-мужское. Такие отношения, они придают такую особую пикантность. Там вполне могут расцветать женщины, да, и как-то мужать мужчины. И женские коллективы, и мужские коллективы тоже бывают разные. Да, бывают коллективы, которые скучно, в которых склоки и сплетни, да. Бывают и женские коллективы, которые вполне могут быть дружны между собой. Наверное, все зависит и от того, какой-то он задает руководство, да, и от того... Ну, які люди збиралися в колективі, от той задачі, яка поставлена вот на цьому робочому місці. Як про мене, то дійсно змішаний колектив це все ж таки трохи веселіше. Якщо я обираю якийсь фітнес центр наприклад, то я не оберу зроду віку такого напрямку, коли лише жінки займаються, хоча немає конкретної мети знайомитися. Але все ж таки, які якісь такі настрій ну, трохи трохи інших. Навірно, річ я там що стимулів більше. Хочется понравиться противоположному полу, и от этого вполне может быть как-то интереснее, веселее. Вот это какое-то кокетство, флирт, сексуальность, она присутствует вот в этих коллективах, да, согласна с вами. Драка! Драка! Шокирован, но я никогда не участвовала в конкурсах красоты. У меня даже платья ни одного нет. О, господи, а что должно шокировать меня больше всего? О, господи! Как держать? Подсечка, что надо? А куда я спрячу оружие? задаешь неприличные вопросы. Я преподаватель. Мне нравится моя работа. Доход неплохой. И со студентами дела идут очень хорошо. Однако большой минус – женский коллектив. Склоки и сплетни. Сплетни и склоки. Вот первая ситуация коллега наплела шефу, что я якобы беременна. В итоге тут мне советует брать поменьше нагрузки. Угадайте, чью пользу сплетня пошла дальше. Тут и имя моего любовника всплывает. В общем, приятного мало. Вторая ситуация. Преподаватели обсуждают друг друга со студентами. Кто из преподавателей где одевает, где отдыхает, позволяют себе судить, кто лучше, кто хуже. Знания предметы, ну и всякое такое. Но куда это годится? И три, так сказать, педагоги старой школы. Это просто ужас! Откровенно говоря, они из ума разума выжили. Портят настроение с самого утра. То сигаретами на кафедре пахнет от преподавателей, то головы у них от чьих-то духов болят. Еще меня пугает, что все время они обсуждают студентов. Но той своей жизни у меня нет совсем я ловлю себя на том, что сильно раздражаюсь из-за этого. И как на это реагировать? А еще я боюсь стать такой же вещественной и скучной мымрой, как они. С уважением и наилучшими пожеланиями Анастасия. Наша героиня, она нам рассказывает про эти то трудности, так, с коллективом, что скажем похоже на то, что она держит дистанцию со всеми, одиноко в этом коллективе. Если у нее с кем-то близкие отношения или какие-то дружеские в коллективе, я не поняла. Может быть, даже нет. Типичная изнанка любого коллектива. Независимо от того, это женский коллектив или мужской коллектив. Почему-то нашей героине как бы сложно что ли, сталкиваться с этой изнанкой жизни. У меня создалось впечатление, что наша героиня, женщина, которая довольно требовательна к другим и к себе. Потому что а, я знаю, что а, люди, которые требовательны к другим, они обычно также требовательны и к себе. Требования ну, какой-то предельной честности, справедливости, е, ідеальності. Прежде всего, эти люди замечают какие-то негативные стороны других людей. И, до речі, такий фільм згадався Джек з трибуни з Вупі Голпер, там, де вона поділяє людей: ті хороші, ті погані. Хороші, погані. Арчер Лінкен. А, mm, нічого, я не знаю. Eh, Пусть буде хороший. Талбот. No, Ремонтник. Теперь хорошая. Я. Ван Миттер. Мертвый, но хороший. Джек. Лис Карлсон. Пропала, но тоже хорошая. А что насчет... Как ее там... Сара. И давайте скажем, что це дети якраз как властиво, а не дорослій людині, бачити лишь те хорошие, те плохие, потому что людина вона она способна у одному и тому же чоловікові как позитивные риси, так и недоліки. Да, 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 да. Я и хотела сказать, что в этом рассказе нашей героини я не заметила такой амбивалентности, то есть восприятие. Э своих сотрудников, как позитивного, так и негативного. Она написала только о том, что коллектив абсолютно весь негативный. Тот сплетничает, тот подсиживает, те вообще выжили с ума. И вот этот акцент на негативной части, да, он, конечно, очень мешает жить. Делает жизнь непривлекательной и людей непривлекательными. Что -то мы можем сказать, что это действительно ее принятие реальности, а не питание до коллектива, так? совершенно верно. Было бы очень хорошо, если есть возможность у нашей героине, чтобы специалист помогла нашей героине увидеть жизнь полную красок, да, или полного спектра, увидеть людей и себя более объемными, разноцветными, не только черными или белыми. А так получается, в этом рассказе она белая, а сотрудники черные. Начинать, конечно, лучше с себя. Меньше придираться к себе, потому что у меня есть подозрения, да, такие люди обычно, они себя видят либо в белом цвете, либо в черном. Я советую обычно клиентов переплетать эти ниточки. Он может, плести кокосы из черных и белых, и добавлять каких-то ну, разных красок. Красных, там, серых, зеленых, синих. Потому что наша жизнь не черно-белая, а... Тірабура Малінове і ми жили якась така методика є, як сприймати людей інакше. Якщо ми маємо спілкуватися з людиною, яка з якихось причин нам не симпатична, але ну так складається, що нам потрібно з нею контактувати. Є така методика звертати увагу на якісь такі приємні у ній речі. Можливо, такі симпатичні сережечки. Сьогодні ми побачили. Завтра ми побачили там ну, ще щось. Можливо, там посужив. естественно характеристику. Так как эти люди склонны к колебаниям от черного к белому, то я обычно советую своим клиентам в любом случае, я замечаю только хорошее и в этот момент делать картинку не плоской, а более объемной и замечать вот что мне нравится, что мне не нравится или когда мне что-то только не нравится в этом человеке я предлагаю обязательно сюда пусть даже усилием воли вот, притаскивать что-то такое, что нравится в этом человеке. Делать картинку, я повторяю, да, делать картинку более объемной. Ну, Сережки, наверное, недостаточно. Я бы все-таки а, посоветовала замечать что-то либо в характеристиках, либо в поведении. Она очень хорошо ведет уроки, она хороший специалист. Да и вообще в этом случае я бы. Психолог работала про смирение с несовершенством этого бытия. А потом уже можно начать прощать людей за то, что где-то какую-то оплошность и себя-то какую-то оплошность допускают. Да, этот мир все-таки и нечистен, и несправедлив, и нейтрален. И все зависит от того, как мы вообще умеем там адаптироваться. Это же неправда, что честные, справедливые люди хорошо легко адаптируются в коллективе. Наоборот, им сложнее. И цікаво, що в, в тому випадку, коли ми бачимо лише позитивні риси, корисно э, звертатися і до негативних одночасно, так? Да? Та, да. повлі об'ємну картинку людей, мира, та да? ситуація вот така в этом коллективе сложная для меня, там да? и почему-то ж остается эта наша участница в этом коллективе, чем то же ей привлекательно. Да, вот она любит эту работу, она описывает, да, она любит студентов, у нее хорошо получается с этими студентами. Адаптация в коллективе, цикаво, на каком этапе вековому она начинается, Это школа, это, конечно. Да, рекомендации для родителей, как помочь ребенку адаптироваться в коллективе, помогать ребенку замечать разное в людях, ну, искать какой-то подход. Не быть строгими и требовательными, прежде всего, к своим детям. Обращать внимание на то, что ошибка может быть исправима. Да, если что-то не получилось и с кем-то не поладил, да, ну, можно еще попробовать. Трохи не за темою, але, действительно, наискладнейший период – это подлитковый период в плане адаптации и в плане того, что, если дети на то ну, не адаптируется, это наиболее больучие, самого пеллетковому, так видите. еще мы можем сказать, и когда мы видим, что у нашего детены, есть проблемы с коллективом? конечно же поддерживать своего ребенка, конечно же помогать ему. может быть было бы хорошо, если бы у меня была такая клиентка, у нее совсем не ладилось в школьном коллективе. Но у нее была такая отдушина, она занималась фигурным катанием, и там коллектив ее принимал. И это было для нее как бальзам на сердце. И она чувствовала себя принятой в этом коллективе, это поддерживало ее и помогало вот, более смело делать какие-то шаги навстречу коллективу в школе. Ну, верить в него, говорить, что у него получится. Вот не требовать от него, что если у него там не получается, вот пойди немедленно там сделай, да, а ну, ничего страшного, даже если вот с кем-то одним в коллективе что-то получается, какие-то теплые отношения, это уже хорошо. Вот на это вполне можно опираться. С классным руководителем поговорить. Если хороший классный руководитель, добрый, вот, чтобы он как-то поддержал, может быть, какие-то коллективные задания давал, чтобы ребенок как-то попробовал все-таки вписаться в этот коллектив. Вот доброта этого ребенка хорошо бы окружить добротой и поддержкой. Если в семье у ребенка статус низкий, что чаще всего бывает, если в коллективе у ребенка не ладится, то, скорее всего, в семье статус низковатый. Ну, подумать о том, как можно повысить статус ребенка в доме. И еще до нашей героини, еще мы можем тут Доброту в свое сердце запустить. И по отношению к себе, и по отношению к другим. Что-то получилось, если есть у нее такое желание налаживать в коллективе, да, даже если за одним с кем-то получилось, хвалить себя, поддержать себя. Как только мы становимся добрее к себе, то и мир нам кажется добрее. Ведь наш взгляд, он абсолютно похожий. Тот взгляд, которым мы смотрим на себя, и тот взгляд, которым мы смотрим на других. А якщо ми в собі більше замічаємо хороших черт, то ми і в інших більше будемо замічати хороших черт. Мені нікому викласти свої болі та негаразди проблеми. Я не маю поруч дітей, чоловіка, рідних. Подругам, сусідам, колегам з роботи я не довіряю, що мені робити, підкажіть, я прошу допомоги. Валя 50 років Харків. действительно непонятно, насколько она одинока. Либо она одинока, даже при том, что у нее есть друзья, семья, дети, да, либо она одинока совсем. Но и тот, и тот случай действительно такой, ну, сложный по переживаниям. Ну, интересно, почему она так отстраняется от других людей. Люди, которые одиноки, это люди, которые Ставят забор между собой и другими людьми. Это люди, которые ну, выставляют такую большую дистанцию между собой и миром. Как так складывала судьба Валентины, да, что она закрывается и прячется от других людей настолько, что даже не с кем поделиться какими-то сложностями, от которых болит душа. Я думаю, что душа болит и от того, что одинокая, и от того, что... Какие-то сложности сейчас происходят в ее жизни. Может быть, есть какой-то травматический опыт, когда она доверяла, ее предавали, и она сделала такой вывод, что вообще никому нельзя доверять. Ну, как для меня, как для психолога, так это скорее всего какое-то недоверие, которое сформировалось очень давно, еще в глубоком детстве. То ли невнимательные, холодные, равнодушные родители, да которые тоже делали это не специально. Если она все-таки не готова никого пускать, в каждом городе существует телефон доверия. И я сама работала на телефоне доверия вот несколько лет. У меня есть коллеги, которые работают уже лет 20 на телефоне доверия. У них у всех есть свои постоянные абоненты. Всматриваться в людей. Всматриваться в людей на улице, в магазине транспорте. Пробовать находить отличия в людях. Чем люди отличаются? Отличается ли у них взгляд, манера держаться, кто-то добрый, кто-то злой. Почему я это рекомендую? Потому что для таких людей, которые отгораживаются от всего мира, для них Эти люди — І диф... вот, да? вот. вот кто хтось покажеться їй більш дружелюбним. Мене бісить моя колега, так сталося, що ми з нею в одному кабінеті працюємо. Я стала настроювати себе, ніби її немає поруч взагалі. А тепер інша проблема, я забуваю про неї. Можу зовні двері замкнути, коли йду додому. Оздается ЦТш крайність, Марина Григорьевна. Вот эти люди, которые раздражаются, там есть такой перфекционизм, может быть, люди соответствовали их ожиданиям, может быть, вот про то, чтобы я соответствовала каким-то ожиданиям, которые я ставлю перед собой. Вот, если вдруг я не могу. Не получается соответствовать этим ожиданиям, я могу и на себя злиться, и на себя раздражаться, и в то же время и на других людей раздражаться. Хорошо, если бы наша героиня могла четко, ясно для себя определить, что ее мучает, что ее терзает, про что она переживает. И к кому это направлено. И если есть у нашей героини желание наладить отношения с соседкой по кабинету, что из себя представляет? Эта женщина, которая сидит рядом в кабинете? Что это за женщина? Какого она возраста? О чем она говорит? Вот как будто бы нет возможности у нашей героини более подробно заметить эту женщину. Щоб вона такой такої соседки превратилась в какую-то такого чоловіка, з яким можна було би зв'язати. Наше є раїне тяжело. Мій директор істерик мене влаштовує все, окрім нього. Але вже три роки на цій роботі і у мене невроз. роз терпіти ще три без підпису. Звичайно, когда сложности во взаимоотношениях с руководством, да, это, скорее всего, или с любой другой авторитетной фигурой, скорее всего, говорит о сложностях нашей героини в взаимоотношениях с какой-то родительской фигурой. То это папа, это мама. Здесь есть какой-то личный перенос. Если нет личного переноса, то какая разница, какой то начальник, да, истерит он или истерит, он дает задание, я выполняю, да, и я там отчитываюсь. Но вот такое ощущение, что наша героиня очень лично включается. Как будто бы вот эта истерика, вот лично на нее направлена. Это не такая особенность этого начальника. Скорее всего, он так истерит абсолютно со всеми. Скорее всего, это его манера, либо его манера руководить, либо вообще какая-то его особенность такая, он, возможно, даже дома это делает, да. Ну, что-то что -то точно, что характеризует его. И похоже, что она ранится об а этом, раз ей сложно оставаться в этом коллективе, она даже подумывает о том, чтобы уйти. Ну, что можно было бы посоветовать ей? Точно увеличить психологическую дистанцию. Не подходить так близко. И если есть возможность, конечно, обратиться за помощью к специалисту, да, ну, поработать. Своє отношення з родительською фігурою не ну, що століні. Нас ображають, чи нас зневажають лише тоді, коли ми на це згодні, коли ми самі ображаємося чи готові почуватися не в авторитеті. А змінюючи себе, ми змінюємо світ навколо нас. Життя ще простіше. Ми з вами. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Коли випісувалась, багато людей на вулиці було мати масім права. Однажди yeah. я yeah. узнала, що yeah. мой муж займається машиною. Часто ж одінна сім'я. Я считаю, те, що каже, до ж на Не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко: життя ще простіше.